Привет-привет! Я Бананамен. А это онлайн-кинотеатр Винк. Там ты можешь смотреть нас без замедлений и VPN. Ссылка в описании. Приятного просмотра! Привет! Ты уже знаешь машину, которая похожа на автобус, но у нее есть рога. Называются эти рога штанги. А машина называется троллейбус. Хочешь узнать, зачем ей рога? Давай отправимся на улицу, и я тебе все покажу. Троллейбус – это электротранспорт. Он работает от электричества. Электричество – это источник энергии. Передается электричество по проводам. Чтобы лампочка светила, ее надо подключить к электросети. Без электричества троллейбус не поедет. Его необходимо подключить к контактной сети. Этим займется машина-тягач. Это тяговая подстанция. Она обеспечивает электричеством все троллейбусы в городе. От тяговой подстанции по всему городу натянуты провода. Это контактная сеть. По ним проходит большой заряд электричества. Чтобы троллейбус поехал, он должен подключиться штангой к проводам. По одному проводу электричество входит в троллейбус, а по второму выходит. Смотри, троллейбус заработал и теперь может ехать. В контактной сети произошла авария. Один провод оборвался. В проводе до сих пор есть электричество, поэтому подходить к нему или брать его в руки очень опасно. Сначала на подстанции должны отключить электричество. Теперь ремонтная бригада починит поломку. Работа контактной сети восстановлена. Теперь здесь снова может ездить троллейбус. Пока-пока. Привет! Давай я расскажу тебе о противоположностях. Ты уже знаешь, что это такое? Смотри, эта дверь закрыта, а эта дверь открыта. В этом они противоположны. Один дом маленький, а второй дом большой. Это тоже противоположности. Смотри, один самолет летит слева направо, а второй справа налево. Они летят в противоположные стороны. Противоположности – это предметы или явления, полностью отличающиеся друг от друга в чем-то конкретном. Давай посмотрим, как хорошо ты умеешь находить противоположные пары. Это перышко. Оно очень легкое. А противоположностью для него будет что-то очень тяжелое.
Сумеешь найти? Правильно! Это гиря. Она тяжелая. Ее вес целых 32 килограмма. Давай дальше. Это фонарь. Он не светится. Где его противоположность? Правильно! Его противоположность – светящийся фонарь. И последнее – это пустой стакан. А какая у него противоположность? Его противоположность – полный стакан. Ты отлично справился. Перейдем к следующему заданию. 3 вещи на этой картинке похожи, а одна противоположна им. Найди ее. Правильно! Это дерево. Оно создано природой, а машины сделаны человеком. В этом они противоположны. Я покажу тебе еще одну противоположность. Это черный и белый цвет. Они тоже противоположны. Черный цвет – это множество разных цветов. Попробуй смешать разные кусочки пластилина и получишь темный кусочек. А белый цвет – это отсутствие цветов. Поэтому белый цвет и черный цвет противоположны. Теперь ты знаешь, что такое противоположности. Подписывайся на канал и заходи еще ко мне в гости. Перед взлетом с самолета его надо заправить топливом. Занимается этим специальная машина. Она называется топливозаправщик. В своей цистерне топливозаправщик перевозит керосин. Керосин используют как топливо для самолета. В задней части топливозаправщика находится заправочная станция. На панели заправочной станции есть много разных приборов, которые позволяют следить за качеством топлива. Также здесь находится шланг, который надо подключить к топливному баку самолета. Сможешь найти шланг? Он выглядит вот так. Правильно. Давай подключим шланг к самолету. Попробуй догадаться, куда надо подключить шланг. В турбину? В крыло? Или в борт самолета? У этого самолета, как и у многих других, топливный бак находится в крыльях. А вот и дверца топливного бака. Сюда надо подключить шланг. Заправляем самолет. Ты знал, что для полной заправки некоторых самолетов может понадобиться целых 6 топливозаправочных машин? Наш самолет заправлен. Топливозаправочная машина отправляется к следующему самолету, а мы отправляемся на взлетную полосу. Пожелай самолету удачного полета! Понравился мультик? Тогда подписывайся на канал и ставь лайк!